Мне пришлось отдать моего приемного сына, который прожил с нами 5 лет, другой приемной семье. Эти слова я услышала в соцсетях одной приемной мамы и решила с ней поговорить. Марина Бруклин, приемная мама из маленького российского города Когалым, воспитывала 4 детей, 3 из которых приемные. 1 ребенок сложный, с ДЦП, неходячий. И вот однажды она узнала, что беременна. Пришла к врачу на УЗИ, и врач ей сказал, что у нее будет тройня. Именно тогда Марина поняла, что не потянет неходячего, сложного ребенка с ДЦП, которому требуется постоянная реабилитация, и тройню. И она приняла очень сложное и тяжелое для себя решение – отдать ребенка. Подробности этой истории смотрите прямо сейчас. Хотела начать разговор с болезненной для тебя историей, которая разделила, по сути, твою жизнь на до и после. Скажи, пожалуйста, как получилось так, что тебе пришлось передать твоего приемного ребенка, который прожил с тобой 5 лет, в другую приемную семью? Скажи, что случилось? Тяжелое для меня было решение. Честно. В общем, Данил, меня госпитализировали 1 ноября. То есть Данька с ними с ноября месяца. Какого это года? 22-го года. Меня положили в больницу, Данила в этот же день. Заранее мы обговаривали, я с Данилом разговаривала, что вот такая ситуация, буду долго в больнице, нету учреждения, которое тебя примет, поэтому ты будешь пока временно жить в другой семье. Мне было очень тяжело. Я даже вам передать это не могу, как мне было тяжело. Это такие разрушающие эмоции, которые сдерживало лишь огромное количество детей и забот, и хлопот. Мне пришлось самой справляться с этим. До сих пор мне тяжело, я до сих пор скучаю по ребенку. Очень. Нету никаких других вариантов. Данил навсегда со мной, он жив, здоров, с ним все хорошо. Это меня держит. Давай расскажем историю, как Данила появился у тебя в семье. И как ты стала приемной мамой, потому что, чтобы было понятно вообще, что произошло и как получилось так, что у тебя 3 приемных детей было до рождения твоего ребенка. По-моему, все просто. Молодость, слабоумие, отвага помогла мне решиться сразу взять 2. Мы отдыхали с предыдущим мужем, с бывшим мужем. Все было запланировано, мы должны были полететь за 1 девочкой, но прилетели, поняли, что мы не можем взять ребенок. Ребенок особенный, у ребенка серьезное нарушение расовское, то есть аутизм. Тогда я была не готова. И нам предложили познакомиться с другой девочкой, так сказать, потому что все от нее отказывались. Прилетали кандидаты, читали, смотрели и уезжали с другими детьми. Стали листать анкеты, фотографии у психолога, и там промелькнула фотография Сережи. Он у меня был в закладках, я его распечатывала. Я думаю, это совпадение. Это невероятное совпадение, но я ходила с его заключением медицинским к нам, к врачам на консультацию. Все как один сказали нет. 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 Категорически нет. Ни один специалист меня не поддержал. Тоже Поэтому я убрала анкету и все, собственно, забыла. Но держал он как-то в памяти было. Я говорю, раз так все, не может быть такое стечение обстоятельств, что мы попали именно в тот, понимаете, город, в тот детский дом, и мелькнула его анкета. Таких совпадений не бывает в жизни, это не просто так. Поэтому мы взяли направление на предлагаемого и на
желаемого. Посещали двоих и, естественно, не смогли определиться, потому что, ну как выбрать, ты уже посещаешь. Сколько тебе было лет на тот момент, когда ты стала приемной? 26 или 27. Как-то так. 26 лет. Что тебя подтолкнуло? У вас не было детей, тебе ставили бесплодие. Ну, в чем проблема? Или просто решили взять приемных детей? Ну, нет, проблем у меня физических, как мы уже поняли, нету, не было. Нет, но мне казалось это правильным. Мне так хотелось. Я вообще с детства говорила, всегда говорила, что у меня будет ребенок, рожденный сердцем. Мне вот хотелось пройти этот путь, вытащить, забрать ребенка, подарить, потому что, ну, когда желания совпадают с возможностями, то надо обязательно пройти этот путь. Друзья, в связи с замедлением Ютуба свои видео я буду дублировать на моей странице ВКонтакте Яндекс.Дзен. Ссылки оставляю здесь и в описании. То есть при всем при том, что, Марин, получается, что все специалисты тебе говорили, не бери, ребенок сложный, да, то есть мало того, что ты его взяла, но ты взяла еще и сестру, получается, да, то есть это брат и сестра или нет? Нет. Нет. Это... Они не кровные родственники. Они не кровные. А тогда почему ты их забрала двоих, скажи? Но мы посещали вот уже двоих. Вот мы ходили к этим детям, посещали. И было ощущение, что если мы улетим, то Юльку тоже никто не заберет, потому что было, по-моему, 5 кандидатов до нас. И как бы было вот полное ощущение того, что ребенок застрянет там. Ну, вот, ставки были слишком высоки, понимаете? Это же ребенок. Как оставить? Ну, знаю, понятно, понятно, да. А сколько лет было детям? И скажи, какие диагнозы были у детей? Ну, около 1,5, там 1,2 года, 3. У них 4 месяца разница. Вот. Получились практически двойняшки. Ну да. Вот, ну, диагнозы непростые. Непростые у серенького психологического и ментального характера. Вот. У Юли тоже немножко есть, но у нее больше физические. В итоге выяснилось, что ее недуг – это вообще спина бифида. И большое чудо, что она ходит. Юля, кто это? Вот это кто? Курицы, вон кролики есть, цесарки, фазаны. А тебя кто интересует, Юля, больше всех? Кот! Бездомный черный кот! А в зоопарк мы зачем пришли? Кота трогать грязного? То есть вы когда брали, вы знали, что у нее спина бифида? Но мы стали исключать все, значит, возможные варианты. И интуитивно я говорю, давайте начнем с самого плохого. Вот, потому что, ну, есть ряд последствий, да, от определенных болезней. То есть, когда мы плохо чувствуем, плохо контролируем что-то или еще что-то сделали. И я сразу ее повезла на МРТ. В другой город сделали ей МРТ и увидели, что проблема вот именно в позвоночнике. Вот такие дела. То есть вообще тоже чудо случилось с ребенком, что она ходит. Друзья, сегодня мне как никогда нужна ваша помощь. Если вам нравится мой контент, вы можете поддержать мой канал любой суммой. И мои фильмы продолжат выходить. Ссылку оставляю в описании. Марина, получается, что в 26 лет у тебя 2 ребенка со сложными диагнозами, и начинается новая жизнь. Новая жизнь твоя, новая жизнь мужа, и сразу 2 детей. Вот как у вас все менялось в жизни, и как ты прошла вот этот сложный период адаптации с детьми? Что происходило? Какие изменения с тобой происходили? Расскажи. Спустя столько лет кажется, что это уже было так легко, что это было и было. Но по факту вот эти 1,5 года это были чистилища. Депривация у детей – это страшное дело. Это страшно. Это вот ектации, биение головой о стену.
слезы, оры, невозможность уложить, вот истерики беспричинные. Это путь вот очень сложный на самом деле. Я даже не знаю, смогла бы ли я сейчас такое пройти. Тогда просто вот идешь и идешь, как бы делаешь и делаешь. Читаешь книги, обучаешься, берешь там какие-то консультации, обращаешься к специалистам. То есть как бы двигаешься, и постепенно оно становится легче. Ладно. А что ты хочешь на день рождения себе? Я на день рождения себе новое корыто и рога. Корыто и рога? Ага. Серьезно? Угу. Как ты это проживала как мама? Но по сути, понимаешь, у тебя же не было своего еще ребенка кровного, и сразу двое ребятишек маленьких и таких сложных. Где ты находила ответы на вопросы? Как ты физически справлялась вот с этими бесконечными, стрессами, бесконечными просто? И бессонными ночами опять. Я же говорю, когда живешь в этом, ты просто живешь. День за днем просто вот как-то стараешься улучшить, и оно получается вроде бы как. Вот с тройняшками я не сплю 1,5 года уже получается. Мы спим по 3, по 4 часа. У нас с супругом вахты. Мы не спим, но тем не менее я день бодрствую, я не сплю. Надо потому что убрать, приготовить, со школьниками позаниматься. 3-летка у меня редко, когда в сад ходит. Поэтому жизнь, она кипит днем, а ночью ты не спишь. И организм подстраивается под вот внешнюю среду, агрессивную. Как-то дает тебе ресурс, потому что ты понимаешь, какая цель впереди. Ты понимаешь, что на кону, и что ты нужна этим детям. И что назад пути нет. Не отмотать, не перемотать, не вернуть их уже. Варианта нет. Ты просто идешь вперед, и все. То есть ты для себя вариант возврата даже не рассматривала с этими детьми, когда было тяжело. То есть когда было невыносимо тяжело. Тебе хотелось психануть и вернуть их. Я не буду лукавить, да, сейчас. У каждого приемного родителя бывают такие мысли, что я не справляюсь. Бывают, вот. Но хочу в защиту родителей приемно сказать, что и с супругом мы иногда сейчас разведусь, понимаете, и с боссом сейчас уволюсь. Это мысли, это нормально, и психика так работает, что хочется закрыться, и чтобы этого всего не было. Это нормальная реакция на такой колоссальный стресс. Такие мысли были, но никогда к действиям они не переходили. Вот. Я вот так вот отвечу. Но строить из себя блаженную и говорить, что никогда нет. Нет, были, конечно, такие мысли, но именно потому, что мне казалось, что я не справляюсь, что я делаю что-то не так, что я не помогу им, что мы не придем к тому результату, который бы мне хотелось. То есть, вот только так. Я видела в себе корень зла, что не по сеньке шапка. Вот так вот. При всем при том, что уже с мужем были такие сложные отношения, да, у тебя 2 детей, и ты принимаешь решение взять еще одного ребенка. Как это произошло? То есть я сейчас говорю про Даню. То есть где ты его нашла, почему ты решила его снова взять? У меня есть подпольная деятельность, законная. Я помогаю приемным родителям, консультирую, помогаю оценить ресурсы и пиарю анкеты. Даню я стала пиарить, и поняла, что ребенку 3 года, в 4 года по нашей практике, сиротских учреждений детей этих переводят в ПНИ или в дом инвалида, где дети, к сожалению, долго не живут. Это страшное место, туда попадать вообще нельзя. У Дани мне показалось, что он прямо интеллектуально сохранный. Я не общалась, то есть видеоанкеты не было, я просто по фотографии увидела интеллект. И пиаря его, я не видела, что есть кандидаты или интересующиеся. К нему вообще не было ни одного кандидата. И мой синдром спасателя, наверное, я так предполагаю, привел к тому, что я уже собрала документы на Данилу.
и летела в Красноярск. Ты же знала, что у него ДЦП? Конечно, конечно. Я знала, что ребенок не ходит, 5-я группа, что это как бы, скорее всего, неизлечимо, но я не предполагала, как бы реально не оценивала тот масштаб и те нарушения, что есть у ребенка. Вот. Просто мне не хотелось, чтобы он попадал в другое учреждение, чтобы он закончил свою жизнь вот так вот печально, потому что все-таки это ребенок, это жизнь, это вот, я не знаю, как объяснить, это человек, которого какой-то ценой, да, вот собственных ухудшений немного качества собственной жизни я могу в целом как бы вот помочь ему. Почему бы и нет? Опять вот желания и возможности совпали. Но вот говорю же, к сожалению, что у нас в городе нет специалистов, и я несколько недооценила. Но я бы ничего не изменила. Я бы все равно его бы забрала в любом случае. Даже сейчас, зная тот путь, что мне придется его отдать. Я его вытащила. То есть у него не было шансов, чтобы его кто-то увидел, понимаете? Дальше бы он ушел уже в психоневрологический интернат, я так думаю. Да. Но не так, это вот, да, это вот у него состоялась бы комиссия, консилиум, где его определили. У нас такое вот глупейшее законодательство. Это такой порядок. У него не было шансов. Расскажи первую встречу с Даней, как это было и кого ты увидела. На фотографии это одно. Из какого он города? Я летела в Красноярский край, город Сосновоборск. Чудесные люди мне помогли. Вообще просто меня, вот я не знаю, просто в сети спросила, кто может подсказать, как добраться, но меня привезли, поселили бесплатно на квартире, и нас с Данилом, когда я его забирала, его коляску громоздкую, все, помогли даже уехать. Я вот им благодарна вот по сей день. Просто люди чистейшие души. Большое им спасибо, если они смотрят выпуск. Таким образом, еще раз благодарю их. Изначально, когда прилетела, зачитывают же информацию, рассказывают о ребенке. Но вот мне директор детского дома говорит, такое сейчас вот ощущение, что мы, говорит, уже вот разговариваем, я вот не просто вам вот читаю анкету, а мы вот уже разговариваем так, как будто бы вот вы его забираете. Представляете? То есть как бы, все понимали, вот, что я ему не просто так. Вот. И завели мальчишку мне на ногах. Я говорю, это кто? Ты говоришь, Данил. Я говорю, это не мой Данил. Мой же Данил не ходит. Вот. И потом внесли Данилу, скрюченные ножки, пополз, как бы такой мальчишка-бутуз, крепенький, конечно, ползающий ребенок. Тебя не испугало, вот тебе вывели такого ребеночка, у которого ножки не двигаются, да, то есть у которого коляска. Вот какое у тебя было чувство? Что ты к нему испытала? Жалость, конечно же, жалость. Его настолько стало жалко, что вообще не хотелось, чтобы он и минуту там находился. Вот. Я очень хотела посетить там достопримечательности, поехать в Красноярск, посмотреть, но даже этого не сделала. Вот не смогла даже на субботу-воскресенье отказаться от встреч с ребенком. 2 раза в день я ходила к нему, потому что вот щемящее такое чувство, что хотелось даже побыстрее, пожалуйста, оформите мне только документы. Вообще там всех детей жалко. А у тебя не было вот этого ощущения страха, да, что страха, как я с ним буду, а его придется носить на руках, а как я буду с ним заниматься? То есть ты тогда не думала об этом? Нет, не было страха. Я думала об этом. Какой он по характеру? Расскажи про него. Что это за мальчик такой? Чудесный. Вообще чудесный ребенок, учитывая вот особенности, да, что как бы ДЦП — это нарушение не только, да, двигательных функций, это в целом нарушение и в мозге большие поражения, центральной нервной системы, как бы и ментальные есть, а у него нарушения. Вот.
Вот это вот такой. Да! Браво! Каравай отличный. Но ребенок очень хороший. Добрый, лучезарный такой, шебутной, с хитринкой. Короче, склонный к манипуляциям, что я считаю все-таки это признак интеллекта, потому что не каждый умеет манипулировать. Как ты его учила ходить? Это же огромный труд, просто огромный труд. Деньги. Деньги помогали учить его ходить. А на тот момент у нас была Гузель Богдануровна, очень хороший был реабилитолог в городе, которая работала в Европе. И она здесь жила и как бы занималась реабилитацией. И я у нее покупала курсы, она приходила и помогала ставить его на ноги. Но как раз к тому моменту, когда я забеременела, они переехали в теплый край. И мы остались без реабилитолога. А в городе даже не было на тот момент, когда я забеременела уже троицей своей, детского невролога. В поликлинике даже не было детского невролога. Это просто наш главный специалист, который нужен Данилу, а у нас его нету. Сколько человек численность жителей вашего города? 60 тысяч. 60 тысяч? Да, маленький, очень маленький город, и специалистов нет. И были очень прилетали часто из Петербурга, из Москвы. Специалисты многие летают, они оказывают великую помощь детям, которые находятся в периферии. И я всегда приобретала все. Плюс я вывозила Данилу. Каждый год мы ездили в санаторий, каждый год мы ездили на какую-то реабилитацию. Я копила когда-то, даже кредит брала, чтобы свозить его, потому что очень высокий чек. В Москву мы как-то летали на реабилитацию. Но детям с ДЦП нужны ежедневные занятия. А когда мы лишились нашего реабилитолога, то у Данила стали физические откаты. То есть спастика – это дело такое, что она сковывает тело, скрючивает. Все это я видела уже, когда забеременела. Стало понятно, что я никуда не смогу с ним вылететь. Я не могу я оставить 3 детей, 4 маленьких. Скажи, пожалуйста, что включало в себя реабилитацию? Ты говоришь, ты занималась с ним каждый день. То есть, по сути, реабилитация каждый день. Если специалист, то это 2 часа работы с ребенком. Это АФК, ЛФК, тренажеры, растяжки, укладки, бобот, войта, там куча всего. Именно специалисты. Если сама, то и растяжка. Мы ставили его в стойку, в опору, либо пакетами, такие мешки я покупала, их мы начиняли солью, чтобы растягивать. То есть, дома мы тоже занимались. Тренажеров у него была куча, и по тренажеру, виброплатформа. Я покупала все. Все, что ему нужно было, все покупала, все мы дома занимались. Фитболы, маты. Но все равно я не специалист. То есть моей реабилитации, моих рук, ежедневно просто не хватало. Это, я не бог. Я не бог, я не специалист, я не медик. Я делала то, что мне показывали. Но мамы, у которых ребенок с ДЦП, меня поймут, что им нужны специалисты ежедневно. Давай. Получается, что ты 3 малолетних детей, и что-то стало происходить с мужем. То есть что у вас, что произошло? Что произошло тогда в семье, если ты можешь об этом сказать, конечно? Мне бы и не хотелось, потому что
бывшим мужем или хорошо, или никак. Я поняла. То Он есть человек вы неплохой, когда... но мы развелись. Марина, дети стали причиной развода или ваши отношения? Нет, не дети, абсолютно точно. Это было взвешенное решение взрослое, потому что был ряд внешних обстоятельств, да, и внутренних во взаимоотношениях, которые как бы привел к тому, что совместное проживание просто было невозможно ни при каких вот вообще обстоятельствах. В общем. Вы развелись тогда, когда уже был Даня? Да, да. И ты остаешься одна с 3 детьми? Да, осталась, но ненадолго. Так, то есть ты нашла человека, которого ты полюбила, и тебя полюбили. Ну да, супруг будущий, нынешний, настоящий нашел меня, мы как-то списались, как-то общались долго, мы долго общались, полгода, наверное, просто вот в социальной сети. Не виделись, мы не были знакомы, как бы, ну, заочно, так скажем. Город-то маленький все-таки. Вот. Потом как-то встретились, и как-то все так быстро закрутилось. Ну и вот как итог. И очень быстро, Марин, получается, ты забеременела сначала одним ребенком, да? Да, ну я уже планировала выходить на работу, то есть я же говорю, дети это труд и деньги. Мне нужно было выходить на работу, я уже готовилась, думала, дочь отдам в сад, потому что и реабилитации Данилу нужны, и как бы приглашать специалистов это очень дорого, им оплачивать и питание, и проживание, и перелет. То есть нужно выходить было на работу. Ну и тут я узнаю, что я беременна. Вот, неожиданно. Хотя вроде все было под контролем. То есть это ты уже говоришь, когда ты забеременела тройняшками, да? Да. Ну, Данил все еще с нами, то есть он посещал как бы школу, я имею в виду домашнее обучение, приходили, мы занимались с ним, ну, сколько я могла, но, естественно, уже у меня не было столько вот времени оказывать ему там с ним заниматься, я имею в виду. Да, все равно. Расскажи, как ты узнала о том, что у тебя тройня? Есть у меня пост, потому что, ну, я говорю же, я была в таком затишье, я не афишировала абсолютно, но я вела дневник и записывала все, что происходит, и потом это все опубликовала, как я узнала и как я жила с этой новостью. В общем, пошла я на УЗИ посмотреть, ну, действительно ли как бы, либо это может сбой какой-то, потому что все-таки был пластырь приклеен, то есть как бы вроде бы, ну, люди взрослые понимали риски, что ну нельзя в такой короткий период, а тут вот так случилось. И она малышке говорит, да. Малышке сколько было? 1 и 2. 1 и 2. Да, 1 и 2. Она смотрит, говорит, да, все хорошо, у вас вот беременность. Я лежу, думаю, ну ничего себе, как же вот мысли такие тяжелые были, что рубец, было переживание, потому что, ну понятно, о прерывании-то никогда речи бы не встала, но я на перспективу такая думаю, ну шо уже, рубец, ну как вот. Вот, ой, подождите. Я такая думаю, что там такое, господи, ошиблась или что, то есть ну, непонятно, короче, было. Она, а у вас двойня? Я такая, я лежу, у меня такое, вот если это визуально описать, вот как по пустыне катится такой кактус одинокий, то у меня примерно такое, такая, как, никогда в роду ни у кого не было. Откуда двойня, что такое? И она задорно машет этим датчиком, говорит, смотрите, я еще нашла. Господи, правда, у меня волосы дымят. Остановитесь. Ну, в общем, я вышла, я в шоке просто, я вышла. Я не понимала свои чувства. Я вообще не понимала, что происходит. То есть я не осознавала, что это реальность. Я сижу с таким видом, женщина сидит слева, я думаю, что она подумала, что я прощаю жизнь, что мне что-то плохое сказали, потому что у меня покер-фейс был такой, что просто, я не знаю, и муж заходит, ну что там,
Они с дочкой меня привезли. И говорю, я беременна. Сильно беременна. Он, что-то не так? Я говорю, нет, все так. Там просто не один. Что, двойня, что ли? Я говорю, нет. Что, тройня? Я говорю, да. И я сижу, и я не понимаю, как реагировать. Вот что говорить, что делать. Может, ладно, справимся. Все, и мы встали и пошли. Я как будто бы ему, знаете, сказала, что вот у нас на обед сегодня яичница. Сойдет. Да, нормально, берем. Берем. Да, он говорит, сколько не есть, все мои. Все. Ну и вот с тех пор как бы началось такой период в жизни интересный. Как ты эту беременность вообще проходила? Потому что, тройня, это же не одного ребенка выносить. Тем более у тебя действительно этот шов. А живот, насколько он у тебя вырос, большой был? Вот. Гигантский. Беременность протекала супер. Ни токсикоза, ничего. Единственное, вот что аппетит. У меня был такой аппетит, что я ела, я как черная дыра, в топку летела, все. Мне было стыдно иногда. Муж приходит, говорит, слушай, а тут лоток яиц был, ты не знаешь где? Мне было стыдно сказать, что это съела я. Мальчик, по номеру мальчик третий? Тебе набрали кровать? Он третий, да. Третий, я вторая. Или нет? Ты первая? Да, первая, я вторая. Я люблю всё. У меня и так-то пацаны дома. Все. Тебе и это. Расскажи, давай еще раз эту историю. Как получилось так, что Даню тебе пришлось передать в другую приемную семью? И я даже не могу себе представить, ты 5 лет, ты ставишь на ноги ребенка, и тебе его нужно куда-то кому-то передать. Тяжелое для меня было решение. Честно. В общем, Данил, меня госпитализировали 1 ноября. То есть Данька с ними с ноября месяца. Какого это года? 22-го года. Меня положили в больницу, Данила в этот же день, заранее мы обговаривали, я с Данилом разговаривала, что вот такая ситуация, буду долго в больнице, нету, учреждения, которое тебя примет, поэтому ты будешь пока временно жить в другой семье, мы постоянно созванивались, в больнице я лежала, чудесные люди, если мне часто говорят, что ты там герой и прочее, герои на самом деле эти люди, которые взяли такого сложного ребенка, и пошли так навстречу, то есть, это. То есть ты предполагала, чудесно. Марин, ты предполагала, что это будет временно, то есть ты хотела его на время пока передать, пока у тебя была беременность. Да, у нас было постановление о передаче ребенка на полгода. То есть, никто не знал, во сколько мы месяцев родимся, будут ли осложнения, как долго я буду, потому что некоторые дети находятся месяцами в больнице, недоношенные, То есть не предполагалось, но передача состоялась ориентировочно на полгода. Ребята, семья, взрослые люди, такие, я говорю, просто мне по жизни везет, меня всегда окружают какие-то волшебные люди. И семья, они сразу взялись за его медицину. У них много. Для кого-то много, для кого-то относительно же все. Но я имею в виду, что у них есть приемные дети, и тоже со всякими диагнозами, со всякими разными. То есть это профессиональные приемные родители? Да, такие замечательные люди, да. Они сразу взялись за его медицину и полетели с Данилом в Москву. Полетели сразу в Москву, выбили ему реабилитацию бесплатную в центре, потому что у них есть возможность. Этот центр берет детей только москвичей. Только с пропиской.
Понимаете, да, какой путь был бюрократический пройден, чтобы ребенка там прописать, потому что это непросто. И папа вот приемный, Валерий, ложится с ребенком на месяц, с чужим, считайте, ребенком, с которым он знает, что он проведет там определенное количество времени и несет в целом за него ответственности, он ложится с ним на реабилитацию. Вы представляете? Вот. Говорю же, это чудеса какие-то. Марина, скажи, пожалуйста, эти вопросы будут задавать точно подписчики. Твой муж не мог бы взять вот на себя, грубо говоря, вот эту ответственность за ребенка, когда ты лежала в больнице? Здесь вопрос, что нужно оставлять либо всех, либо никого. Вот так я поставлю. 4 детей работающий человек с 3 диагнозами разными не вывезет. Тем более мы были не так уж и давно женаты. Совместное проживание не такое как бы долгое. То есть взвешивать на человека такую ответственность я бы не стала. Не потому, что он плохой, он замечательный. Вообще вот он как вот отчимом, он прекрасный. Он вносит столько в их воспитание, столько о них заботится. Мы и Данила с ним возили, то есть как бы он включался. И в другие города возили на реабилитацию. Он участвует и морально, и материально, и духовно, всяко, понимаете? Но на мужчину 4 детей, ну давайте будем откровенны, да? Это стресс и для него, и для них, и непонятно, как бы это все закончилось. Вот. И плюс не каждый у нас может быть опекуном. Это же он не опекун. Я единственный законный представитель своих детей. Чтобы стать опекуном, ему нужно пройти школу приемных родителей. Это время, это 2-3 месяца. То есть как бы, а где будет 3 месяца, 2, пока, допустим, муж готовит документы? Где будет Данил? Ну, то есть тут такое стечение обстоятельств, что без вариантов. Не было другого варианта. И родственников у меня в городе нет, которые бы могли, допустим, также пройти там школу приемных родителей. Я не знаю, что это было, Божье провидение или вот именно судьба такая, или все так случилось в пользу Данила, что не было других вариантов. Тыгадым, тыгадым, тыгадым. Да, Дань? Спинку ровно держи. Какой молодец тут наездник. Значит, Марин, вот Даня попал к вот эту временную приемную семью, и ты в тот момент лежала на сохранении. Сколько он пробыл там? И кому пришло это решение оставить ребенка в семье? В той семье? Мы общались, да. Я лежала с 1 ноября. Я лежала не в своем городе. Я лежала за 200 километров в окружном перинатальном центре. По видео мы созванивались практически каждый день. Связь была постоянная. Когда они легли в больницу на реабилитацию 1 раз, связь, конечно, уже была не такая частая, потому что, я не могу, говорю же, я тут лежу, ничего не делаю, а они работают. Ребенка носить, который сопротивляется, которому больно, это тоже испытание. То есть, когда они звонили, тогда связь состоялась. Вот, постоянное было общение. И решение, просьба. Я, в общем, видела, как растет их связь. Мы с Данилом созванивались, когда он даже был в Москве, наедине состоялись. То есть ему давали телефон, как бы никто не препятствовал, поддерживали эту связь. Они очень мудрые люди. И Данил все время говорил, мне вот папочка машинку купил. То есть я уже тогда понимала, что как ему будет тяжело оторваться. То есть он и привык, и прикипел, и папочка, и говорю же, такие слова пролетали от ребенка. И когда он пошел, и мы разговаривали, что, говорит, как теперь, как дальше быть с Данилом, как вы можете решить этот вопрос, потому что Данилу прописали на целый год бесплатную реабилитацию. Нужно летать в Москву там 5, что ли, раз. 5 или 6 раз. То есть курс реабилитации на год от этого центра, от научного, исследовательского центра, ему был расписан. Если бы изменились вводные данные,
и у Данила пропала бы, да, он возвращается в семью, у него пропадает московская прописка. Реабилитация прекращается. И те 6 самостоятельных шагов остаются в истории. Потому что спастика – это такая вещь, она сковывает тело. Ты с ней не работаешь, то есть шаг вперед, 2 назад. И я все уже продумывала, то есть и как-то и собирать деньги, и няню. Но няне тоже нужна по условиям центра прописка московская. А кто мне пропишет незнакомую женщину, да, если вот как бы понятно, что ни я, ни муж не могли бы вот бросать семью и уезжать, потому что здесь 6 детей и тройня. Я одна не справлюсь, он один не справится. Я же говорю, плюс коклюш подключился, там кашель просто. Ну, то есть не было никаких вот вариантов. Кто пропишет незнакомую женщину с ребенком, с инвалидностью у себя? Постоянная прописка нужна, не временная регистрация. В Москве. Да нет таких людей. Плюс няня тоже не гарант чего-то. Сегодня она полетела, а завтра она не может. То есть я трезво понимала, что я его забираю, забираю не просто ребенка в семью, я забираю у него шанс на жизнь, я забираю у него возможность пойти в кино, пойти на свидание, найти работу. Я его забираю и лишаю его будущего. Вот. И позвонила я и спросила, может быть, они смогут рассмотреть возможность того, что оставить Данила у себя. Это была моя инициатива и моя просьба. Они думали, и вот спустя долгое время они сказали, что да, они будут рады, если Данил останется с ней. Вот. Такие мудрые люди, такие добрейшие. Это было уже сказано по прошествии какого времени, Марин? Я уже была в Когалыме, нас уже выписали. Но, говорю же, чтобы не прерывать реабилитации, я Данила не забирала из семьи. То есть мы жили в одном городе, еще виделись, общались по видеосвязи. Вот так вот оно. Ты когда приняла это решение, когда ты его озвучила, тебе стало легче? Мне? Нет, мне было очень тяжело. Я даже вам передать это не могу, как мне было тяжело. Это такие разрушающие эмоции, которые вот сдерживало лишь огромное количество детей и забот и хлопот. Выпади кто-то из системы еще, да, или вот была бы бабушка, к примеру, или няня, и мне было бы полегче, и было бы свободное время, я бы выстрадала. Но вот мне пришлось самой справляться с этим. Было очень тяжело. До сих пор мне тяжело, до сих пор скучаю по ребенку. Очень. Но нету никаких других вариантов. Данил навсегда со мной, он жив, здоров, с ним все хорошо. Это меня держит. Данька, давай. Ставь ножку. Сам. О, ну, давай. О, залез. Залез на машинку. Марина, ты очень откровенно рассказывала всю свою историю в своем блоге, и очень много людей наблюдало за этой историей, переживало вместе с тобой, и проживало эту историю вместе с тобой. И очень многие подписчики задавали тебе такой вопрос. А кровного бы ты смогла отдать? Да, это замечательный вопрос, на который у меня есть ответ. Я не люблю, когда меняют какую-то переменную в истории, понимаете? Вот когда меняют в целой конструкции какую-то переменную, то вы не знаете, какой будет результат. Если бы это был мой кровный ребенок, то такого бы не было. Потому что он бы не оказался в детском доме, и с диагнозом ДЦП он бы не провалялся 3 года. То есть 3 года он бы уже ходил, если бы это был мой кровный ребенок, понимаете? Вот. И здесь вопрос все-таки в том, что это же не кровный ребенок. Любимый, родной, по душе, мой вырванный просто из какой-то чужой жизни взятый. Но надо честно говорить, да, что он знал, что он под опекой у меня. Вот.
Поэтому, меняя какую-то вот часть, да, будьте готовы получить ответ, что нет. Кровного бы я не отдала, потому что не было бы такой ситуации. Но если бы была, допустим, условно говоря, какая-то ситуация, что если вот моделировать и вертеть, и придумывать какие-то сюрреалистичные, да, вот ситуации, что я, например, умираю, и у ребенка никого нет, отдала бы я его, чтобы спасти ему жизнь? Да, конечно. Конечно, ну как по-другому? Вспомним знаменитое, да, соломоновское решение, когда пилили ребенка. Ты все сделаешь ради своего ребенка. Если бы это был кровный ребенок, и я бы не смогла выезжать, да, также я бы просто оставила бы своего ребенка, но я бы смотрела, как он медленно угасает. Я бы смотрела, как спастика сковывает его тело. Я бы смотрела, как он адаптируется к коляске. Я бы смотрела, что мои замечательные котлеты и моя великая любовь не ставит ребенка на ноги. Он загибается и ложится в кровать. И никуда он не ходит. Я с детьми сейчас гуляю 1 раз в день. Зимой вообще не выходила. Он бы сидел с нами, тух. Денег нет, потому что я в декрете, 1 муж и 6 детей, 7 детей. Это же надо правильно понимать. Реабилитацию мы бы не смогли ему вызвать специалиста. На детей таких очень медленно собираются средства, если обращаться в фонды, и не каждый фонд берет. Он бы остался. Не было вопроса такого, что вот об отчуждении его. Я могла его оставить. Могла, и не проходила бы этот путь такого осуждения общества. У меня было 1700, там, по 2000 гневных комментариев, где мне такие вещи писали, мне такое говорили, что просто хочется это забыть. Но приходилось отвечать, потому что людям нужно объяснять, почему я приняла такое решение. Я могла его оставить. Тарелка супа, кровать, для него все есть. Но я лишаю его будущего. Мои котлеты не поставят на ноги. Еще ни одна материнская любовь, ни одно материнское сердце не излечило ДЦП. Как я потом? Мне как с этим жить? Потому что я побоялась рискнуть, потому что я побоялась осуждения общества, оставить ребенка, но лишить его шанса. Да, он бы жил с нами, замечательно, но он бы никогда бы не встал, своими ногами не пошел. Он сейчас по лесу ходит. Да понимаете? Цена моего решения была такова, что после первой реабилитации Данил сделал свои первые 6 шагов. 5 лет моего труда, моих денег, нервов, слез принесли к результату к такому, что он как бы стагнировал, но у него не было вот вперед движения, потому что не те силы, не те ресурсы, не те возможности, не тот город, не те специалисты. У людей есть возможность его вывозить в Москву постоянно и дать ему реабилитацию в крутейшем центре. 6 первых шагов. Понимаете? Поэтому ребенок ходит. Я наступила себе на горло. Наступила, не побоялась. Я знала, что будет. С обществом диссонанс, отдала ребенка и прочее. Но он ходит, и он будет работать, он найдет работу, он заведет семью, у него все будет в жизни замечательно. Вместо моей любви, моих замечательных котлет. По-моему, тут тоже не было выбора вот у здравого человека. Марин, ты скучаешь? Ты скучаешь по Дане? Очень. Я была вообще близка к депрессии. Если бы не вот этот круговорот детей, что мне постоянно что-то надо делать, я бы была на антидепрессантах. Мне было очень плохо. Я вот сейчас нахожу там какие-то его вещи. Носочки нашла, оставила. Я сложила, я какие-то вещи складываю. Не могу их не отдать, ни своим детям отдать. Я их вот складываю для себя. У меня есть альбом отдельный с Данилом. Я ему распечатала огромное количество, отдала, чтобы ребенок знал, что его любили, что он был здесь желанным, что это решение было ему во благо, что от него не отказались, что он пошел в новую жизнь там, где у него есть перспективы. И, кстати, ребенок это понимает, в отличие от многих взрослых. Это очень важно, да. То есть такие дети, они, в принципе, у них выживаемость такая высокая, у них вот осознание быстрее происходит, чем у нормотипичных детей. Ты общаешься с Данилой? Уже нет.
я избегаю общения, потому что это неправильно. У ребенка должна быть одна семья. Я боюсь быть, знаете, как бывший муж, который вечно со своими чупа-чупсами нарушает всю структуру и иерархию. Ребенку из учреждения не должно быть вокруг него 2 мамы или 2 папы. Есть семья, которая взяла вот на себя этого ребенка, они его вот сейчас родители. Поэтому влазить в их семью для чего? Себе рвать сердце, ему рвать душу, семье приносить дискомфорт какой-то, да, организовывать наши встречи. Я думаю, что это ни им не надо, ни ребенку. Себя утешить, себя успокоить. Я могу, периодически пишу, как Данил, справляюсь все-таки, грешу этим, иногда я все накатывает, мне нужно знать, что хотя бы услышать хоть что-то, потому что они соцсети не ведут, и вот мне вот это все еще нужно. Скидывают видео какое-то или фотографию, или еще что-то, Вот, я успокаиваюсь там на пару месяцев, потом опять все не могу. Но и это надо прекращать, потому что все-таки я, как это правильно-то объяснить? Они семья теперь, Данил с ними, у него есть братья, да, вот сестры, условно говоря, папа, к которому он привязан еще уже 2 года, мама, и тут я. Можно я к вам в гости приду? Но это неправильно. Я бы, если бы я взяла ребенка, я всегда смотрю через свою призму. Я бы не хотела, чтобы моего ребенка, за которого я несу ответственность, чтобы приходила женщина со своим уставом, со своими привычками, со своими со своей формой общения. То есть ребенок должен быть обтесан тем механизмом семейных взаимоотношений, в котором ему жить. По прошествии времени, Марин, ты считаешь, что ты приняла правильное решение? Жизнь покажет, но хотелось бы верить, что да. Хотелось бы верить, потому что мне кажется и по сей день, что моя любовь, я же говорю, и моя семья не стоит его будущего. Он все равно вырастет. Ему все равно 18 лет идти во взрослую жизнь из моей семьи или из той семьи. Но здесь вопрос, он будет свою жизнь жить в инвалидной коляске и мучаясь от спастики, или он пойдет в новую жизнь на своих ногах. Понимаете? Я хочу верить, верю и хочу верить, что я не ошиблась. Потому что слишком для меня будет большая травма, если это было неверное решение. Но учитывая то, что Данил адаптировался, то, что Данил обрел папу любимого, что есть мама у него, с папой быстрее связь просто. Я не знаю, как сейчас он называет мамой и как у них взаимоотношения. Это не мое дело, я не могу такое спрашивать у людей. Но я думаю, что все так, потому что когда я приходила к ним и видела, как они взаимодействуют с остальными детьми, то искренне верю, что Данил уже мамин-папин полностью. Мне прям нет сомнений. Данил любим, так же, как и здесь. Но там ему могут дать это лечение, то, что я не могу дать. Дать больше, да. Как он изменился? Тебе присылали видео. Скажи, как он выглядит? Ходит ли он? Сколько он проходит? Он ходит, скидывали, они периодически с жалостью мне дают фотографии такие. Говорю, молодцы, не перестану их хвалить. Очень изменился, вырос ребенок, возмужал такой, понимаете. Ходит ножки, понятное дело, не ровный шаг у него, но он идет сам без опоры. Он двигается, понимаете. Они всей гурьбой ходят гулять. Они настолько удивительные люди, что мне говорит, что мы гуляем в это время, вы можете его в принципе пересечься, увидеть. То есть они издалека такое озвучивали. На что я сказала, что извините, это по мне это неправильно. Я буду рыдать, Данил будет рыдать. Потом
ему возвращаться к вам, а дети, они хитрые, они умеют манипулировать. А если у них что-то не срастется, допустим, пубертат, да, он начнет манипулировать, как я ухожу к папе, там бывают же такие ситуации. Привет, это кто пришел? Это Тонечка. Тонечка. Это Тонечка пришла. Скажи, пожалуйста, как у тебя выстроен твой график, рабочий день? Это же трое, и они, погодки. Как? Вот я не знаю, даже кормить. До 3 месяцев я старалась сохранить, но понятно, что желаемое количество не соответствует количеству детей. То есть как бы один человек выкормить 3, не каждый может. Я думаю, это скорее исключение какое-то. Возможно, когда-то и были такие случаи. Но мы на смеси. График жуткий. Мы с супругом, у нас вахты. Он до 3 часов несет смену, я после 3 часов несу смену. Мы спим по 3, по 4, бывало по 2 часа. Редко, когда по 4-5 часов в сутки мы спим. Плюс он работает. Кто-то же должен нас всех содержать. Вот. Это очень непросто. Вот физически это непросто, а морально легко. Я настолько довольна, я настолько благодарна жизни за такой великий подарок, что 3 здоровых детей у меня родилось одновременно. У вас, Марин, нет помощников, да? То есть тебе никто не помогает? Нет. Мы пробовали нанять нянь, но они так получалось, что уходили. Тяжело. Не выдерживают, я их понимаю. Скажи, как твои приемы? Я тоже. Да, то есть у нас с рождением детей и с рождением твоих детей фокус внимания, он как-то, так скажем, сместился. Как пережили это приемные дети Юлия и Сережа? Потому что им же тоже было тяжело, потому что сразу 3 родилось, и мамино внимание полностью на них. Как они это выдержали? Достойно. Нет, они у меня вообще правда молодцы. Они ребята у меня золотые. Сережа даже несет какие-то печеньки из школы Тони или детям. Яблоко не ест на перемене, он несет. Он такой добряк. Юлька помогает, они помогают. У нас распределены обязанности все-таки. То есть у детей есть ответственность. Быт разделен между людьми, каждый убирает за собой, мы стараемся. Поэтому в целом для них немного что поменялось. Они привлечены, и когда их личное время персонально на контакт со мной, то они его имеют, потому что дети все вместе, допустим, спят. До обеда, сейчас в летний период, до обеда мы все вместе гуляем, прибираем квартиру. Да, в обеденное время дети спят. У них есть время на персональное со мной взаимодействие. Мы делаем какие-то уроки, потому что прерывать это тоже нельзя. Им даю задания. Они сейчас в каком классе? В 6 перешли. Да. Скажи, но трудности же остались, у них же изначально были проблемы и у Юли, и у Сережи. Как-то проявляется ее еще диагноз, эти какие-то неврологические отклонения? Юлька испытывает трудности в связи с тем, что ее иногда булят дети, да, только с этим А ментально она очень хорошо учится, она умная девочка, она поступила в художественную школу сейчас, А серенький, он учится по облегченной программе, у него вид 7.1, то есть он предполагает, что ему оказывают дополнительную помощь на уроках, на контрольных, то есть нагрузка та же, уроки те же, то есть программа та же, все то же, но единственное, что он воспринимается согласно его программе. Поэтому учимся как можем, стараемся очень.
все стараются. Помогает в воспитании, скажи, и как? Ну, кроме того, что я поняла, у них есть обязанности, они там что-то убирают по дому, но вот именно с детками помогают, может быть, погулять, пойти. Да, ну нет, сами они, конечно, с малышами не гуляют, но я могу их отпустить, например, с Тоней во двор на площадку. Вот. Такое могу их попросить оказать помощь. Как бы они идут вообще, в принципе, с удовольствием. Они даже ссорятся, кто пойдет с Тоней на площадку. Очень любят гулять. Они помогают. Я их очень всегда хвалю. Они, правда, молодцы. Вот. И вот они были в лагере у меня месяц, я их отправляла на море. И я ощутила их отсутствие. Стало легче? Как они вернулись, конечно. Стало когда Это лишние вернулись, глаза. я думала, наоборот, когда уехали, стало легче. Нет, это лишние глаза в квартире. Понятно, что они там не меняют подгузники, смесь, на них нет этих обязанностей, они дети тоже как бы. Но вот лишние глаза, они в комнате, допустим, находятся. Там Сережа лежит в телефоне, к примеру, да. И я знаю, что в этой комнате безопасно, мне можно туда не бежать. Потому что Сережа как бы боковым зрением он смотрит, что на стол никто не полезет, в розетку там никто ничего не ткнет. Вот это лишние глаза, которые знают, куда смотреть. Ты писала о том, что у тебя есть своя как бы вот эта вот воспитательная, образовательная методика. Что она себя включает, скажи, Марин? Если кратко, то это когда дефицит времени, только те игры отобранные были, потому что все общение с ребенком, да, в дошкольном возрасте возможно исключительно через игру. Вот. И я опробовала вот на 4 детях и поняла, что те игры, которые я отбирала, я очень много брала курсов нейрокоррекции, психокоррекции, обучалась сама, у меня есть сертификат учителя Монтессори и прочее, то есть я разные выжимки взяла, объединила, посмотрела, какие алгоритмы работают, какая игра должна быть, за какой игрой, чтобы она принесла тот или иной результат. И все это попробовала на Тоне, и Тоня в 1,5 года говорила 50 слов. Вот. То есть результат прям потрясающий. И сейчас ребенок опережает сверстников. Я думаю, что мы даже начнем сейчас читать. А Тони сколько сейчас? 3. 3 года. И уже начнет читать. Да. Да. Это кто идет? Это Тоня к нам идет? Тоша. Привет, Это Тоша. Тоня, привет. Поздоровайся. Тебя как за... Тебе сколько лет, Тоня? Ну, 3. 3 тебе? Тонь, в какие Ну, ты... да. У тебя есть любимая игрушка? Не знаю. Не знаешь? Ну, Какая? молоточек там есть. Молоточек? Молоточек? Да. У тебя такое платье красивое. О, это кто еще пришел? Это Юля. Лиду принесла. Дети проснулись, да? Лида. А Лида почему Юля, привет. Это Юлька. Классно. Это Люля нас. Угу, я поняла. Ну, у тебя, конечно, Это мама купила платье. у тебя очень нарядное платье, красивое. А вот это кто маленький пришел? Кто это, Таня-то? Это Лида. Рита? Да. Лида. Лида. А, Лида. Как детей зовут, Марин? Лидия, Варвара и Василий. Марина, скажи, пожалуйста, приемное родительство – это про что? Какой интересный вопрос. Это про испытание себя, потому что приемное родительство вытащит из вас всех демонов. Вы даже посмотрите вглубь себя настолько далеко, что вы будете порой не ожидать от себя чего-то, и хорошего, и плохого. Это большой длинный путь, но такой классный, но с таким результатом. Просто вот результат приемного родительства перевешивает
вот любой жизненный путь, потому что вы помогаете человеку ежедневно, ежесекундно, да, ухудшая собственное качество жизни зачастую. Но вот понимая, что вы делаете, вот этим, наверное, приемные родители все и держатся. Потому что это тяжело. Это тяжело, но оно того стоит однозначно. Мгм. Вот эта твоя история с Даней, что она тебе открыла, не знаю, может быть, как не люблю это слово, инсайты какие-то, может быть, пришли к тебе. Мне кажется, единственное, что я вот поняла, что человек в стрессовой ситуации должен принимать решения холодной головой, не боясь, не думая об общественном мнении, не слушая никого, потому что мне говорили разное. И родственники, и близкие, и друзья, потому что это же была моя инициатива. Это я спросила, не могут ли они оставить ребенка. Это не они предложили. Мне было очень тяжело, но я оперлась на собственное внутреннее чутье. Да? И когда вот человек сомневается, слушайте себя. Слушайте и принимайте ответственность за свои поступки. Потому что вам с этим жить. Ни соседям, ни родственникам, ни друзьям, ни коллегам, никому. Вы и ваше решение. Слушайте себя. Наверное, так. Марин, спасибо тебе большое за разговор, спасибо за твою искренность и спасибо тебе за твой труд, за то, что ты делаешь. И я абсолютно уверена, что ты приняла правильное решение. Оно очень сложное, но в итоге я считаю, что самое главное, нужно смотреть на результат, который у ребенка. Если ребенок счастлив, если ребенок развивается, если ребенку уделяет время, то, наверное, это самое правильное решение. Самое правильное. Дорогая, я тебе желаю Божьей помощи вырастить своих замечательных детей и потом в будущем собираться за большим столом с детьми, с внуками и со всеми, чтобы все были счастливы. И я надеюсь, что, может быть, Даня тоже вырастет и потом тоже будет приходить к вам в семью, и вы будете дружить и хорошо общаться. Дай Бог. Спасибо большое. Друзья, история приемной мамы Марина Бруклин никого не может оставить равнодушным. Поэтому оставляйте свои комментарии, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. До встречи на следующей неделе.